При кашле необходимо воздействовать на точки гортани, трахеи, бронхам, легким, стимулирует болезненные точки до ощущения тепла и покраснения кожи. Лучше всего в качестве длительных стимуляторов используют семена гречихи, черного перца, шиповника, яблок. Как известно, при кашле очень хорошо помогают горчичники. Они ставятся не на саму грудную клетку, а на ее проекцию, на кисти или стопе. Так воздействие идет мягче и все контролируется мозгом. И на руке вы никогда не сможете себе навредить. Продолжение про лечение сухого и влажного кашля смотрите в следующем видео.